Всем привет, дорогие друзья, с вами Влад. Сегодня мы построим такой автокамин. Давайте же приступим. Для этого нам понадобится красная пыль, красный факел, раздатчик, липкий поршень, адский камень, стеклянная панель, рычаг, 2 зажигалки и кирпичи. Сначала строим такую арку. Сначала давайте я вам протестю его. Вот, все работает отлично. Все. Давайте же приступим. Сначала ставим сюда, строим арку, потом ставим сюда раздатчики. Сзади раздатчиков внизу ставим липкие поршни. Тут адский камень. В раздатчики загружаем зажигалки. Так. Все ограждаем это стеклянной панелью. Ставим сюда рычаг. Ставим сюда блок. И проводим на шифте красную пыль. Теперь ставим сюда красный факел. На шифте, конечно же. Все вроде. У нас все готово. Давайте же протестим. Та-дам! Все работает. На этом все. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.